Мы очень давно занимаемся ремонтом различными автомобилями, и очень много людей приезжают, интересуются. Вот полетел коллектор, застучал. В интернете толком ничего нету, показывают, что якобы как он только стучит. И предложений много. Коллектор это, вкладыш провернуло, стучит. Ну, все-таки людей очень много и мнений очень много. Гидронатяжители и все тому подобное. Объясню, как это исправить. И многие сервисники, то бишь официальные, говорят о том, что надо менять и все тому подобное. Ничего менять не надо. Сейчас я вам это покажу. Смотрите. Audi A6 C6 заводим. Стоит, работает. Слушаю. Вот уже слушаю. Глушим. Здесь ошибка была, но я уже сделал. Ошибки нету двигателя. Смотрим, что нам для этого нужно. Вскрываем вот эту крышку. Откручиваем вот этот датчик, вот этот болт. Снизу болт. Вот этот болт. И вот этот болт откручиваем. Снимаем. Здесь стоит две пола, как два пола месяца шестеренки. И они ходят. На одну из этой стоит планочка такая. Она в нее упирается. Вот на эту шестеренку накладываем какую-нибудь мягкую резиночку, прикручиваем. Ну, либо прикрутить, либо лучше приклеить. Чтобы она, когда билась, не доставала. Вы ее будете трогать, она будет здесь в коллекторе бить. Вот, подлаживаем, чтобы там миллиметр, где-то 1,5, она не доставала. Все, дальше собираем все назад. Снимаем вот эту трубку. Берем просто кусочек пакетика. Вот. Одеваем. Одели. Все. Как видно. Идем дальше. Заводим. Так, все, ничего не работает. Слушаем дальше. Двигатель работает чисто. Смотрим сюда. Это для индюков некоторых и для сервисного центра. Смотрим. Смотрим, что никаких там ни ошибок, ничего нету. Смотрим сюда. Так. Сейчас поставлю. Так, смотрим. Ошибка. Электронная отопительная система, но она здесь не относится. Но посмотрим. Не выполнена базовая установка. Это отопительная система. Не нужна она нам. Нам нужно... Так, центральный замок. Хорошо, давай глянем центральный замок. Сирена отключена, лампочки не нужны. Левые противотуманные фары. Все это херня. Смотрим дальше. Стояночный тормоз. Корректор фар. Ну, корректор фар. Это я сейчас фишку просто снимал.
Дальше смотрим. АКБ аккумулятор. И парковка, то бишь парктроники. Никаких ошибок нету. Так вот, электроника двигателя. Давайте глянем. Нет